каждый директор стройки, он ответственный за все, и он может каждый день решить обо всем. И поэтому у нас успех вообще на каждом проекте. Это децентрализация. Был очень сложный проект, потому что первый раз мы построили такой туннель под водой. И первая проблема была, например, что люди, граждане, они боялись, потому что это под водой. И под водой, может быть, это опаснее, чем под горах. Но нет другой проблемы под водой и под горах. Влияние воды это то же самое. И поэтому у нас был очень старый опыт в области туннелов. Потом была сложность, другая сложность была, что было два правительства, 10 компаний, мне кажется, огромный консорциум. Это очень сложно, трудно координировать участников такого проекта. А технология это не так сложно. Есть очень известная немецкая компания, называется Herrenknecht. И Herrenknecht делает машины, и мы используем машины. Но интересно это факт, что мы работаем вместе. Я посетил завод Herrenknecht, и я спросил исследования, что это такое для вас. Это очень просто. Это коммуникация каждый день между вашими инженерами на месте и нашими инженерами в заводе, чтобы улучшить процессы, улучшить машины. Это процесс каждого дня. У нас были много проектов в России, но вы знаете, мы не индустрия, мы строитель. И это другой подход. Если есть специфические проекты, где мы можем работать лучше, чем локальные компании, может быть, это для нас, но мы знаем, что в России есть очень много эффективных компаний строительства уже давно. И мы работали на проектах, где у нас специфический опыт. И когда этот опыт полезен для участников в России, например, гостиница «Ирис» в Москве во время Советского Союза, гостиница «Хаят» в Екатеринбурге, потому что это очень современный и специфический объект. Но я очень часто в Москве, и я заметил, что у вас огромные проекты, и что у вас получится строить комплексные объекты очень правильно. Я был на чемпионате мира по футболу, и вы построили все стадионы и реконструкция. И был, может быть, лучший чемпионат мира по футболу в истории этого чемпионата, сказали эксперты. Мне кажется, было бы интересно организовать сотрудничество, потому что это инженеринг. Как я сказал, быть только строителем в России не нужно обязательно. Не для всех объектов, но что касается планирования новых районов, чтобы создать инновативные подходы, может быть, было бы интересно организовать сотрудничество между нашими инженерами и вашими инженерами для проектов будущего. Я слышал, что большинство населения мира будет жить в городах. Это очень известная и актуальная тема. Нельзя забыть тоже деревня. Мне кажется, это очень важно. Это наша проблема во Франции. Мы знаем, что есть население городов, население деревней. И это не обязательно правильно.
Мне кажется, что в России есть возможность создать, может быть, новый концепт. Конечно, Москва, Питер, они очень большие города, и нужно планировать развитие этих городов как мегаполисы. Но нельзя забыть, что человек, он хочет жить в деревне, если я могу сказать, и создание новых районов, устойчивых районов в рамках большой Москвы, мне кажется, это хороший подход. И я знаю тоже, что в России есть программы и концепты для других городов. Это концепт комфортной городской среды. Андрей Чибис работает на тему. И мне кажется, есть комплементарность большие города и меньше большие города. В конце концов, я сказал, что наш цель, это единственная цель, это клиент, это для фирм, для правительства, это граждан. И как мэр Москвы сказал в рамках форума, урбанического форума в июле, был город для машин, город для заводов, и сейчас нам нужен город для граждан.